Срез Гасхарьков. Вашему вниманию хотелось бы представить автомобиль Mazda CX7 2.3 Turbo. Это непосредственный впрыск, оборудование завали. Сейчас мы на дороге, посмотрим, как она едет на газе. Как обычно, разгончик, вот газ, и мы едем. динамика. Это разгон на газе был. Вот випсервис газ Mazda CX-7. Как обычно, все работает как часы. Все просто прекрасно. Для того, чтобы скептики не думали, что автомобиль плохо едет на газе, мы выключаем газ. Вот бензин. И продемонстрируем езду на бензине. Бензин. Никакой разницы абсолютно между газом и бензином мы не наблюдаем. Автомобиль... Абсолютно корректно, абсолютно хорошо и плавно разгоняется. Прекрасно включается коробка передач автоматическая. Все полностью работает стабильно. Потому что этот автомобиль установил ГБО. -газ. У нас очень большой опыт установки двигателей с непосредственным впрыском. Поэтому, как всегда, максимально корректная работа автомобиля после установки по компании VIP Gas. По машинке. Машинка модель не новая Mazda, но очень такая интересная, очень стильный. Стильный кузов, стильный салон, очень красивый автомобиль. Тоже отклик на педаль хороший, машина разгоняется хорошо, это вот по педали едем Очень, очень даже неплохо. Теперь в бокс сделаем обзорчик ДБО непосредственно на автомобиле. фсай основе здесь все сделано компактно по заводу все под крышкой особо не чернила здесь интеркулер стоит на двигателе за счет этого все прячется под ним Поэтому можно посмотреть общий обзор подкопленного пространства уже с законченными работами. Прямо смотрите, как установлено ГБО. Просто его не видно. Вообще его нет. Круче, чем по заводу даже. Во вообще ничего не видно. Просто. Мы выходим на уровень. ГБО ставим, так что его не видно. Вообще не видно. Ставим капот, его нет. А оно есть и работает. теперь идем к заправочному устройству. Здесь оно сделано в бампере снизу на бар. Вот заправочка. Вот так вот мы откручиваем. Заправляем автомобиль и закручиваем. Попадание пыли, грязь, влаги полностью отсекает крышечка. И органы управления ГБУ, которые мы видели в ходу, это кнопочка. Непосредственно на панели. Здесь мы видим режимы работы ГБУ, то есть автоматический переход. Видим здесь бензин, газ и уровень в баллоне. Вот автомобиль работает на газе. 2.3 турбо непосредственно впрыск Mazda CX-7. Всем большое спасибо. Это непосредственно впрыск от Victorious Gas. Когда вы купите себе машину с непосредственным впрыском, либо у вас уже есть такой автомобиль, приезжайте к нам, это будет гораздо дешевле. И гораздо быстрее. Почему? Дешевле, потому что после установщиков других не надо будет переделать автомобиль. А быстрее, потому что они раз заехали и вечером уехали. Всем спасибо.